Господа, я думаю, все прекрасно в курсе, что есть дебетовая карта Тинькофф Black. Так вот, она также еще выпускается в моем лимитированном дизайне. Кстати, есть такой нюанс, что дизайнов осталось уже только два, один разобрали, так что скоро эти уж совсем закончатся. Но помимо этого, есть еще офигенный шанс, который нужно использовать прямо сейчас. Если вы пройдете по ссылочке в описании, вам откроется возможность ввести промокод MARKET30, который дает вам кэшбэк до 30% на покупки в Яндекс.Лавке, Перекрестке, а также других онлайн и офлайн супермаркетах. Ну и все прежние преимущества карты Тинькофф Black, естественно, на месте. Это кэшбэк, который приходит прямо вам на карту настоящими рублями, ни баллами, ни бонусами, ничего. Это возможность выбрать до 4 категорий трат, которые вы еще и сами выбираете каждый месяц, и кэшбэк по ним составит до 15%. Плюс кэшбэк до 30% у партнеров, список которых также постоянно обновляется. Если же вы вдруг захотели снять денежек, то вам подойдет для этого любой банкомат. Он может быть как Тинькофф банка, так и другого банка. И снять эти денежки вы сможете там без комиссии. Помимо этого существует удобнейшее приложение, одно из лучших в России, кстати, в котором вы без проблем можете оплачивать связь, ЖКХ, детские сады, штрафы, многое-многое-многое другое абсолютно без комиссии. Переводить деньги с карты на карту, даже если это карта в другом банке, можно в пару кликов при помощи СБП. Ну а вместе с этими карточками вам, само собой, привезут еще и фирменный карт-холдер. Так что, господа, вливайтесь. Клиентами Тинькофф банка уже стали более 30 миллионов человек. Переходите по ссылочке в описании и пользуйтесь всеми преимуществами карты Тинькофф Black. Господа, здравствуйте! Добро пожаловать на очередную серию по антигелику, на которой мы будем делать выводы, которые мы получили в прошлой серии. Если вкратце, то у нас будут сейчас 4 огромные проблемы, решить из которых мы сможем только 3. Начинаем мы с того, что мы решить можем, и это подвеска. Значит, из прошлой серии мы сделали выводы, что машина на старте прыгает. Прыгает она по нескольким причинам. Одна из них – это резина, но это вторая проблема, решать мы ее будем позже. Вторая – это подвеска. В каких случаях машина на подвеске прыгает? Когда подвеска или чрезмерно мягкая, или чрезмерно короткоходная. В нашем случае подвеска жесткая, а вот хода ей не хватало. Почему так получалось? Потому что, допустим, вот наши старые пружины, они жесткие, все нормально. А морд закручен практически полностью и у подвески, и у передней, и задней. По каким-то причинам оказалось, что нету хода вниз. То есть подвеска может сжиматься, но разжиматься она может только на 2 сантиметра. Этого очень мало. Естественно, на задней части таких проблем нет. Задняя часть все время на сжатии, на старте она приседает, машина прыгает, здорово. Но передней подвески разжиматься уже некогда. И когда морда поднимается, то получается колеса вместо того, чтобы на подвеске вытягиваться и держаться вдоль асфальта, просто повисали в воздухе. Таким образом, получается, что мы теряли тягу на передних колесах. Ускорение резко падало, морда в этот момент обратно падает на асфальт, снова начинает цепляться, снова появляется тяга, морду снова поднимает, и поэтому мы видели вот это классические попытки морды постоянно от чего-то оттолкнуться. Чтобы этого не получалось, нужно увеличить ход передней подвески таким образом, что морда подниматься будет в любом случае. Но только чтобы при этом подвеска не поднималась в воздух вместе с мордой, а продолжала оставаться на земле как бы подвеска, чтобы вытягивалась, чтобы у нее появилась артикуляция. В связи с этим приходится менять конфигурацию самих амортизаторов. Во-первых, была допущена небольшая ошибка. У нас вот есть стакан, фулл-тап, собственно, в который вкручивается у нас уже резьба. И он туда был вкручен полностью, а амортизатор при этом был максимально распущен с пружиной. То есть амортизатор был постоянно в полностью распущенном состоянии. У него практически не было хода на отбой. Винить кого-то сейчас в этой ошибке, наверное, я не возьмусь, потому что многие работы делались в последний момент, в последнюю секунду, в тяжелейшем напряжении эмоциональном. В общем, ребята из Крю просто этот момент упустили, потому что настраивать подвеску нужно было по-другому. В любом случае, если попробовать настроить по-другому, у нас это не получится, потому что у нас есть вот такая пружина. Она очень короткая и жесткая. Немножко она сжаться сможет, но ход у нее сам по себе минимальный. И если вы сделаете подвеску длинноходной, на разжатии, вот, допустим, вот она стоит здесь, вы получите так, что пружина просто повисает в амортизаторе и перестает работать. Что при этом происходит? Да что угодно. Просто начинает все болтаться, скакать, машина теряет опору, она может даже право-лево начать раскачиваться. Это все очень плохо. И в связи с этим нам приходится изобретать, собственно, мой Маверик.
то есть баги. Потому что у нас помимо одной пружины теперь появляются две, и они разной жесткости. Верхняя пружина жесткая, как и была. Нижняя пружина в данном случае даже на жаргоне называется helper. То есть это мягкая пружинка, вторая, которая просто подпружинивает жесткую пружину, и на разжатии подвески, то есть мы сейчас когда опустим, helper практически полностью сожмется и будет просто сплющенный. А на разжатии подвески он будет также расправляться и всегда держать эту пружину нормально на своем месте, чтобы она не болталась. По сути, в очень длинной подвеске, например, как у меня на баги, таких пружин просто стоит две. Одна мягкая, которая обеспечивает мягкость на среднем ходе подвески. Вторая жесткая, когда подвеска складывается, усилие на пружине резко возрастает, потому что начинает работать более жесткая пружина. И подвеска таким образом получает переменную жесткость в зависимости от положения самой подвески. История очень правильная, и она сделана для чего? Для управляемости, чтобы машина всегда контролировалась, а подвеска работала нужно во всех положениях. Таким образом, вот этот наш новый конфиг, получается, амортизатор сам из кассеты, из этой гильзы нижней, из фултапа выкрутили вниз, вот настолько. То есть это у нас получилось 4,5 сантиметра на задней подвеске, 7 сантиметров на задней подвеске и 9 сантиметров на передней удалось выкрутить, таким образом увеличив ее ход. Это вот здесь. Это не ход, который наступится, это ход на амортизаторе, а он там. То есть на рычаге мы ход у колеса получим еще больше. Таким образом, мы надеемся, что теперь на старте у нас будет и задняя подвеска иметь больше ход и складываться до определенного момента. Мы его сможем этими же регулировками задать сами. А передняя подвеска будет больше выстреливать вниз и таким образом не давать колесам повисать в воздухе. Очень верим, что это поможет. Ну и плюс мы поменяли все-таки задние пружины на более жесткие. То есть они и были жесткие у нас, 16-е, поставили 20-е. Вообще прям конь. По передней подвеске, кроме вот этого вот изменения, кроме длины, больше ничего менять не стали. Охренеть! 3,94. 3,94. Ну так же в целом мы едем, но старт гораздо лучше. Старт офигеть лучше. Это было хорошо. Гораздо стабильнее, можно сказать, все происходит. Нет, не зацепился. Не зацепился. 4,25. То есть все равно 3,9. Стало сильно лучше. Мы прямо сильно меньше прыгаем. Все замечательно. Не хватает зацепа. И это проблема номер 2. Параллельно, господа, мы меняем масло в коробке антигелика. Меняем мы его спустя, наверное, 100 километров пробега. Впрочем, и это был план. В прошлых сериях мы так и рассказывали, что мы сейчас соберем коробку и будем в ней менять масло чуть ли не после каждого выезда, чтобы в динамике наблюдать процесс разрушения, наоборот, или не разрушения фрикционных дисков внутри коробки. Потому что есть мнение, что какие-то диски пылят, какие-то не пылят, что-то может гореть, температуры могут быть повышенные. По датчику температуры в УАЗике мы видели, что температура не поднималась выше 75 градусов. Я это связываю, во-первых, с тем, что мы все-таки перешли на кевлар пакеты, которые, соответственно, меньше буксуют и друг с другом не свариваются, они вырабатывают меньше тепла. Во-вторых, после новой прошивки нужно признать, что действительно мотор стал сильно меньше отдавать тепла. В УАЗике внутри стало прохладней. Следовательно, через это мотор меньше тепла отдает и коробке. И коробка, соответственно, меньше греется. То есть, если раньше мы видели значение 90-95 градусов на коробке, это тоже рабочие значения, такие же, как на вашей тачке, все в порядке. Причем тачка в основном греется-то в пробках, не на езде по трассе, не на разгоне даже. Именно когда вы встали и стоите на драйве, долго вот мыкаетесь. У меня, по крайней мере, просто во Вренглере можно вообще выводить ее на приборку, эту температуру, поэтому у меня уже вся статистика в голове по температурам есть. Но мы абсолютно не знаем, как будет действовать наш новый конфиг. В связи с этим мы проехали 100 километров, мы хотели одну гонку проехали 2 гонки и 2 настройки, и теперь это масло сольем и посмотрим, что же стало с ним внутри. Поддон же мы же тоже скинем, посмотрим, там фильтрик, что-нибудь такое. Потому что в прошлый раз тоже мы, когда коробку разбирали в прошлой серии, вы, наверное, помните, что мы скинули, был забит фильтр, и, может быть, даже и не сама коробка погорела, а просто продуктами разрушения пакетов забила фильтр, коробка начала голодать, ну и дальше все уже сварилось. В общем, смотрим. Ну, как, что сказать, чистенькая или нет? Чистенькая прям, да? То есть оно такое должно быть? Ну, вроде красное. Все вот. радует прям, все радует. Ну, чуть-чуть, может быть, не знаю, но попробуй ты. Есть? Попробуй ты. Тут, кстати, по-моему, так чуть-чуть есть. Есть. Общество, значит,
легкий купаж, да, вот это, пакетиков. Но это лучше, чем прошлые разы. Забавно, оно не темнеет, но горелым уже пахнет. Ей тяжело. Ну, 900 момента как бы не спрячешь за широкими штанами. Сейчас фильтр еще посмотрим, самое главное. По мне так обычный чистый фильтр. Можно даже хоть обратно ставить все. Ну, в общем, в чем пушка всей ситуации? Что у нас нету каких-то следов разрушения пакетов. То есть пакеты не запылили, не забили грязью фильтр. Значит, коробка не заголодала по маслу. Но при этом паленым от масла воняет, будь здоров. Поскольку пакеты у нас кевларовые, то есть они, видимо, сами не разрушаются. Но в процессе их работы, когда они смыкаются, скорее всего, в пятне контакта возникает температура ядра Солнца. Через это, естественно, масло, которое там неизбежно все равно есть и должно там шлындрать, оно горит в этом пятне контакта. Горят ли сами пакеты или нет? Ну, понятное дело, что да, они страдают. Вопрос, что, скорее всего, эти пакеты держат температуру гораздо больше, чем масло. Ты говорил, там 600 или сколько градусов? 600 они держат, да. Ну, масло при 150 уже точно горит железно. Поэтому, скорее всего, там происходят вот эти вот неприятные процессы. Но благодаря тому, что мы коробку так усилили, она в неправильном режиме еще дает нам возможность передвигаться дальше. Я даже не говорю, что она корректно работает или продолжает. Ну, в целом, да, мы на ней разгоняемся, блин, только вчера 3,9 ехала. Как бы, что не говори, а коробка работает в целом насколько может. Пока вроде главное, что по коробке видим, что мы не опоздали, ну или, по крайней мере, приехали не слишком поздно, скажем так. Но масло надо менять, видимо, еще чаще, чем мы сейчас поменяли. Наша вторая огромная проблема – это резина и зацеп. Можно сказать даже, что в целом колеса. Здесь я уже выслушал столько всяких возможных мнений, что, честно говоря, запутался, потому что мнения, они немножко противоположные. В итоге мы просто играемся с размерами и, естественно, с держаком на резине. Ну, как бы понятно, что более держаковая лучше, чем менее держаковая, а в конце всегда можно прийти к полуслику. По итогу, что мы сейчас пробуем? У Андрея в ST-тюнинге есть колеса, которые можно взять просто на пробу, на выезд, на день, на два попробовать. Мы берем 235-ю ширину. И высоту, соответственно, у нас какая уже забыл, 55-ю. И меняем ее на 255-ю ширину и более низкий профиль. В итоге мы получаем меньшее колесо, причем крепко меньшее, сантиметра типа на 4. И профиль у нас будет 255 на 40. Но при этом это Pilot Sport 4S. Это, конечно, еще гражданская резина, это никакой там не спорт, ничего, не полуслик. Но тем не менее, что из этого получится, я уже задолбался прогнозировать. То есть в целом это явно более держаковое. Что мы получим по факту? Буквально через одну заставочку. Итак, пробуем замериться. С нами еще внезапно мотоцикл. Попробуем раздуться до 0,4. Неплохо, это надо признать. То есть как будто бы зацепа появилась больше. Сейчас попробуем еще раз, продуемся еще раз.
По вообще показателям двигатель прям красавчик. Все, если раньше он там нагревался после ланчей и так далее, и что-то, сейчас двигатель, температура охлаждайки, все прямо четенько стоит, вообще нормально. Мотору дышится явно интереснее, чем раньше. Температуру на впуске только я не помню, где у нас здесь, ну, в общем, с ней наверняка тоже все в порядке. Раздуваемся в 0,4 и стартуем. Но вообще, по ощущениям, прям на руле и по голове своей стало меньше страха. А значит, машина стала более стабильной, что, конечно, позитивно. Прогревается, и как мы шлифуем передним левым, это просто не передать. 3,8 зато, даже 3,78. Есть, мы чуточку уже куда-то двигаемся. Мы чуточку быстрее, значит, резина точно помогает. Но и помимо резины нужно еще заметить, что ребята поправили переключение на коробки. Хотя сейчас на первом разгоне коробка заикнулась, на втором разгоне все прошло четко. И сейчас переключения на коробки настроены раньше. Коробка начинает раньше переключаться, чтобы за то время, пока она переключается, мотор не успевал упираться в отсечку. Это важно. 3,8. Если мы сейчас еще чуть-чуть быстрее на 0,1 поедем, меня уже все устроит. Значит, резина прогревается. Значит, у нас все дело именно в зацепе на колесах. И надо искать все-таки что-то более спортивное, более держаковое и еще более держаковое. Ну что, пробуем третий раз, заключительный. Дальше коробку мучить не будем, потому что уже точно можно будет сделать какие-то выводы. Оказывается, эти два разгона были без блокировки межосевого. Сейчас, теперь муфта заблокирована. Давай попробуем, сейчас должно быть жестче. Если 3,7 сейчас покажет, я буду всем доволен. Я не знаю, было ли вам видно. Обалдеть! Обалдеть! Ты красавчик! Ты красавчик! Офигеть! Господи, какая истерика! Какая истерика! Да! Ребята! Ребята, все! Хана! Ваши ставки! 3,6. 3,58, мать его, 3,58. Я до этого два разгона подряд забывал муфту заблокировать. 3,58. Мы достигли цели проекта только что. Да, погнали. Раздуваемся и жахаем. Жестко, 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 очень жестко все это было. 3,63, потому что очень долго мы переключались с первой на вторую. 3,63. Закрепляем. Итак, друзья, у нас 3,74. Мы каждый раз едем все чуть медленнее, потому что коробка устает. Коробке печально, коробка хочет домой. По температуре мы каких-то проблем не видим, она держится в районе 80, но мы уже это видели, что пакеты горят. Короче, коробка по-прежнему нас не устраивает. И это наша третья проблема, с которой нам предстоит бороться.
Проблема эта извечная, и уже несколько лет, наверное, мы с ней боремся. Дело не только в моторе, но и в том, что еще сама Toyota в коробку особо много тогда не закладывала. То есть напомню вам, как и все производители времен 2000-х, у вас был некий V8, который выдавал там 440-450 момента. Также и Toyota делала коробку, которая переваривает ровно один в один столько момента, сколько надо. Дальше всех пошло Audi, та же самая A8 D2, в которой 4.2 мотор выдавал 450 момента, а 5 HP 24 коробка по паспорту переваривала 440 момента. И это тоже никого не смущало. И так было везде. BMW делала свой M62, который выдавал 440, по-моему, 5 или 440 момента. И ровно столько же держала та же самая 5 HP 24. И также делала Toyota. Это считалось нормальным, когда в коробке нет никакого запаса прочности. Потому что и ставилось все это на относительно спокойные машины. То есть все это V8, оно стояло где? В Range Rover, в E39, ну 540, хотя драйверская, да? Ну, в общем, были некоторые нюансы, при которых почему-то считалось, что вы не будете постоянно вытаскивать весь ресурс из коробки. Но, тем не менее, все эти обстоятельства рано или поздно наступали. Это вообще стояло в Majesty. Здесь, допустим, это имеет какой-то смысл. Совершенно, то есть, спокойный представительский седан, в котором, может быть, так оно и было. Но помимо Majesty были спортивные версии того же Lexus SC430, да, в котором можно было лупить каждый раз, по идее, по своей сути. Но не суть. Так было модно в 2000-х. Это сейчас у вас может мотор выдавать 450 или 480 момента, а коробка держать 550. Или, допустим, Trackhawk, тот же Grand Cherokee, да, он выдает 900 момента, а коробка держит 1000 плюс. Сейчас уже пошли от другого. 8 HP 70, который держит 700 момента и ставится на машины, как правило, как вот у Владислава в стоке. У тебя сколько мотор выдает? 600 или даже 580, что-то типа тоже, да, момента? Да. Не больше 500. А коробка стоит 70-я. У тебя же 70, у тебя не 55-я, по-моему, стоит, не помнишь? По-моему, у тебя 70-я. То есть, короче, сейчас уже модно делать по-другому, чтобы коробки не так часто ложились и всегда был запас. Тогда делали вот так. Через это мы начинаем поиск, потому что вместо 440 моментов, которые по заводу выдавал двигатель, сейчас у нас 915 моментов. В связи с этим, как вы знаете, в истории нашего проекта мы перепробовали все. Это, по-моему, 5-я или 6-я уже ревизия той же самой iSyn 760, которая здесь когда-то в стоке стояла. Мы пихали больше бумажных пакетов и потом делали какие-то карбоновые, кевларовые пакеты. И сейчас у нас стоит гидроплита, которая модифицирована человеком в Ангарске. Спасибо ему, это огромное, эта гидроплита до сих пор здесь трудится. И это прямо очень классная тема, она нам сразу полсекунды с разгона сбросила. И мы уперлись все равно в то, что у нас пакеты пробуксовывают. Мы в очередной раз за последние 100 километров, это второй раз, когда сливается масло с коробки, и хотя мы уже достигли цели нашего проекта, но мы не можем сказать, что эта коробка держит. Потому что вы сами видели, что с каждым новым заездом переключение становится все длиннее, длиннее и длиннее. Я сомневаюсь, что мотор с каждым новым заездом выдает меньше мощности. С ним вроде как все прекрасно и понятно. А вот коробка, да, это ахиллесова пята. И хотя новая коробка уже заказана, и она будет в следующей серии, и она будет другая, наша задача все равно сейчас с этой коробки чуть еще времени отжать. Потому что хоть мы и в начале проекта говорили, что мы делаем все неправильно, еще в прошлой серии, что мы делаем неправильно, и нет смысла с этой коробкой дальше морочиться. Однако, благодаря ей, благодаря трудам Романа в Drive Service, благодаря трудам еще огромного количества людей, благодаря человеку, который переклеивал пакеты, в прошлой серии на него, кстати, есть ссылочка, потому что его пакеты до сих пор живут. Вот та компания, она прям пушка. Вот, потому что до нее у нас всегда были проблемы с фрикционными пакетами, с фрикционными дисками. Теперь ее нет. У нас горит масло, но пакеты держатся, и даже сейчас по люфтам видно, что в принципе, хотя и третья, и вторая передача испытывают нереальные эмоции, но по-прежнему они их пытаются как-то сохранить и держать в себе. Коробка не развалилась, и на этой коробке машина поехала 3.58. Хотя изначально на этой коробке мы ехали, вы помните, 4.3, 4.2 и так далее. Вот все эти изменения, они все были не зря. Да, помимо этого еще играет резина и прочее, но в конечном итоге весь момент скапливается ровно вот здесь. Цели проекта достигнуты, новая коробка делается. К вопросу, зачем мы страдаем вот этой ерундой? Цели проекта достигнуты, новая коробка делается. К вопросу, зачем мы страдаем вот этой ерундой? Потому что самое ценное в нашей жизни, что есть, это
опыт. И мы хотим испытать немножко негативный опыт на своей шкуре. Дело в том, что есть такая вещь, как гидроаккумуляторы. Вот они стоят, классные. Что такое гидроаккумулятор? У вас есть фрикционные диски, которые, когда сжаты, усилие коробка передает. Разжатый не передает. Эти фрикционные диски сжимает гидравлика, то есть давление, которое идет по каналу от масляного насоса, который здесь же в коробке стоит. Он давит, пакеты сжались, все переключается, все передается. Этого давления должно быть сначала мало, потом больше, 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 больше. То есть, чтобы пакеты сжались точно, чтобы их в любой момент не проворачивал. У нас как раз их и проворачивают. Самый критичный момент во всем этом переключении — это как раз момент схлопывания. Когда сначала давления не было, уже сейчас на эту передачу что-то поступает, пакеты должны сойтись. И в этом моменте они какой-то момент все равно как сцепление работают, да, в пробуксовке. Если эта пробуксовка у вас длится 0,2 секунды, то пакеты разогреваются. Если, как в нашем случае, она длится 1 секунду, пакеты разогреваются до температуры ядра Солнца. И эта пробуксовка, что она дает? То, что усилие у вас теряется здесь как раз на этом самом смещении дисков. То есть 900 момента вышло отсюда, пакеты буксуют, здесь момент растворяется, переходит в тепло. А должен переходить на колеса. Соответственно, в этом канале, который идет от масляного насоса до пакетов, есть еще небольшое ответвление вниз. Это тот самый гидроаккумулятор. Там такой поршенек с пружинкой. И когда пакеты уже схлопнулись, чтобы не было удара на переключение, чтобы коробка не разлетелась, как раз этот поршенек с пружинкой отскакивает вниз и делает переключение мягким. Чтобы сделать переключение быстрее, под эти пружинки подкладывают шайбы, устанавливают более жесткие пружины или наш вариант, который, конечно же, самый неправильный. Полностью убирается этот гидроаккумулятор, и вместо поршенька с пружинкой вставляется болт. Канал просто глушится. И тогда, когда давление пошло и пакеты уже схлопнулись, наступает что? Жесткий гидроудар, который может размолоть на своем пути все. Начиная прежде всего от корпуса гидроаккумулятора, стенки коробки выдавить сюда, развалиться масло. Так может и сворачивать шестерни внутри коробки, карданные валы и прочее, прочее, прочее. Наступают жесточайшие трансмиссионные удары, по сравнению с которыми тем, что у нас сейчас еще детская прогулка. И поскольку мы уже достигли целей проекта, время экспериментов, друзья, мы сейчас все-таки глушим этот гидроаккумулятор. Скорее всего, мы глушим с первой на вторую, и со второй на третью. Узнаем, что такое максимальные товарняки, которые приезжают взад. Будет ли при этом жить, во-первых, сам корпус коробки, потому что, скорее всего, стеночка в нем крайне тонкая и на это не рассчитана. И в-третьих, даст ли это нам возможность двигаться быстрее. Погнали! Может быть пожестче, чем было, да. Не. Пожестче. Не, он так. Короче, там, знаешь, не прям не космос разница, да. Слушай, как хорошо! Вообще не сравнить. Намного бодрее, прям пам-пам-пам-пам. Вообще четко зашло. Скажите, пацаны. То есть раньше а сейчас прям тан-тан-тан-тан, прям, да. Что и требовалось. Прямо отстреливает. Вообще отлично. Да. Короче, мне кажется, достаточно. Господа, добро пожаловать на последнюю гонку из рубрики именно вот антигелик, потому что для этой гонки мы сделали все. Я в максимум просто зарядил коробку, взял шины на прокат. Эта машина стала полностью похожа на корча, на ней практически невозможно ездить на повседнев. Сейчас очень жесткие переключения, маленькие несоответствующие колесики, в них стравлено давление. В общем, машина превратилась из той идеи, в которой я действительно мог ездить на УАЗике на повседнев,
повседнев чисто в корчелыгу. Прямо выжили максимум. Все, вот я верю, что сейчас в данном конфиге, по крайней мере, эксплуатировать его, ну, прямо на повседнев невозможно. И, скорее всего, коробка этого не выдержит. Вадим Казбекович свой же черед взял также в прокат 22-е колеса, которые поменьше. Еще чуть подзашился. Также остаток бензина в баке, он пустой. То есть из машины, по крайней мере, в бытовом ее понимании, то есть это второй стейдж, тут из железа поменен только, по сути, даунпайп, а все остальное родное, родная турбо, родные головы, все в порядке и хороший крепкий чип, который позволяет этой машине стабильно ехать 3,7 при условии хорошей погоды. Если зацепится, также немножечко сдавление стравлено в шинах примерно до 1,5. То есть мы оба выживаем максимум из того конфига, который у нас сейчас есть. Если двигаться дальше, это нужно уже что-то серьезно менять. Если в случае с УАЗиком это, безусловно, однажды наступит, но это просто уже будет серия какие-то анти-Урус или анти что-то там еще другое, то в случае с геликом нужно опять же уже ставить гибридные турбины, может быть что-то думать с коробкой и так далее. Но при этом что важно, что гелик по-прежнему остается на повседнев с кондиционером, кожей, на нем можно хоть сейчас прямо даже в таком конфиге только колеса подкачать, поехать по трассе далеко, что, собственно, Вадим Казбекович сделал недавно. Мы же уже все, чисто корчелыга. Это не очень правильно, об этом будет чуть позже. Ну а сейчас самое время установить вот финальные результаты. Потому что мы с заглушенными гидроаккумуляторами, которыми вы только что видели наши работы, еще ни разу не замерялись. Мы сделали тестовый выезд, коробка не отрыгнула, она проехала 10 километров, машина стояла, я даже не уезжал на ней домой и не возвращался, на всякий случай ее берег, боялся. И у нас есть всего пара заездов. Сегодня очень жарко, прям солнце где-то 28, поэтому, наверное, ехать мы особо не будем, но попытаемся, господа. С Богом. Ой, господи, как много зависит от этой гонки в плане себя, по крайней мере, понимания вообще, как дальше жить. В удивительное время живем, господа, когда эмоции хлещут через край. Очень хорошо! Да! 3,5! 3,5! 3,51! Мотор 101 градус, не обращайте внимания, пищит 3,51! 3,51! Блин, трындец, вы, наверное, не видели, у меня оборвало питание, как печально. 3,51, просто за гранью, при этом неплохо тронулся он. 3,51. Ну и сейчас, по идее, я уже поеду медленнее. Это у меня не очень пошло. Что-то явно пошло не очень, потому что было 3,9. И что-то очень сильно, то ли я в отсечке задержался первой передачи, то ли что-то еще. Надо перепроверить. Но это было... Ай, господи, я забыл заблокировать я, раздаточную коробку. Поэтому, естественно, я забуксовал и закозлила она и прочее. Нервничаю, ошибаюсь. Короче, нам надо 5 минуточек поостывать. Чисто мой косяк, обидно, прям забыл кнопочку нажать, и все, я забуксовал левым колесом, естественно, завозила, но при этом 3,94 все равно. Все равно из 4 едет даже так. Не, это разрыв, я думал, что мы будем, по крайней мере, там 3,58 снова удастся повторить, так что-то такое, что она 3,5 поедет. То есть мы, считай, сняли почти 10-ю секунды гидроаккумуляторами на 2 переключениях. Так, все, муфту заблокировал, в этот раз не забыл. И последний заезд, давай, коробочка 65, по крайней мере, масло в коробочке, вроде справляемся. Нет, как что-то вообще! Как это было красиво, а? Как это было красиво!
Просто красиво! Что, еще раз предлагаешь? 3,7! 3,7! Сейчас я подраздуюсь. Я не раздулся. И мы попробуем последний раз. Еще одна гонка. Есть! Раздулся! Телеметрия в этот раз не сработала, но поехал очень хорошо. Скорее всего, те же самые 3,5, но у меня питание выпало из лоджика. Да, оно там где-то, в общем, не выдержало. Но вы сами все видели. Поехал я в этот раз замечательно, хотя можно раздуваться еще больше. 3,51. Господа, 3,51. Вдумайтесь в это. Просто какие-то невероятные цифры. 3,51. Это быстрее, чем все то, что вы увидите уже в следующей серии. Но об этом в следующей серии. Но в справедливости ради нужно сказать, насколько отличаются одиночные замеры. Просто 0-100, когда ты встал, раздулся, как тебе надо, в каком тебе надо моменте, отпустил педаль и поехал. От реальной гонки, где с тобой соревнуется машина, которая мощнее, которая собрана по уму, которая раздувается быстрее, которая стабильнее по результату, у которой при этом есть кондиционер, все необходимые опции в этом конфиге. Прямо сейчас она сможет поехать куда угодно. Против такой машины Корчу соревноваться, конечно, ну, в рамках наших с Вадимом, грубо говоря, вот этих вот мероприятий, наверное, можно. В реальной жизни мы же понимаем, что у антигелика все равно огромные проблемы. Машина не ресурсная, хоть и быстрая, машина не приспособленная для повседневной езды и по многим параметрам, конечно, не дотягивает. Это и есть наша главная четвертая проблема, которую пока мы решить никак не можем. И в эту проблему также включена еще огромная подпроблема, которая заключается в короткой базе. Я пытался найти в интернете хоть что-то, что при такой же длине базе едет такое же время. Так вот, все оно длиннее. У нас 3.5 едет Golf R, он длиннее. Гольф длиннее, чем УАЗик. По базе, я имею в виду по базе. То есть вот это очень коротко. Эта база по длине равна базе Wrangler коротыша, как у меня. И Wrangler есть с мощным мотором, 400 сил, но он не выпускается в короткой базе. Вы скажете, есть короткий Defender, там 500 плюс сил, и он короткий. Так вот, короткий Defender на 20, по-моему, 4 сантиметра по базе длиннее, чем УАЗик. Девятка длиннее, чем УАЗик, ребята. Все длиннее, чем УАЗик по базе. Мы получаем ультракороткую базу на огромной высоте, которая едет 3,5. В этом и есть наша сложность, поэтому все ребята, кто приходит к нам, настройщики, коробочники, много кто еще, сталкиваются с тем, что машина ведет себя нетипично. И происходит это потому, что 1 килограмм на 2-метровой высоте на старте создает невероятный рычаг усилия, вот такой, который поднимает переднюю ось. И вам практически невозможно найти зацеп. И чтобы он был, вам нужно что? Вам нужны супер широкие колеса, которые сюда не влезают. Вам нужна какая-то немножко другая подвеска, которая опять же не затачивалась на все вот эти рычаги и усилия. И все немножко другое. И это нам, скорее всего, не победить. Но тем не менее, господа, мы продолжаем. Новая коробка уже собирается, и она призвана одновременно быть и комфортной, и, естественно, быстрой. Если с новой коробкой это не прокатит, я уже купил 8 HP 95A, которую мы первично будем пытаться внедрить в Audi A8 D2, мою любимую. И если она туда не внедрится, то мы ее переделаем, и она в зиму уже спокойно ставится сюда. По ней есть огромный нюанс, но обо всем этом вы узнаете уже в ближайшей серии с Audi. И самое главное, Вадим, ты должен выйти сюда обязательно, я считаю. Давай, иди. Потому что На камеру. тебе нужно просто выйти, сказать спасибо одному золотому человеку, который не попал, не было в этом кадре его, нигде в этом видео. Андрей ST Tuning. Вы когда-нибудь брали колеса на прокат? Я думаю, что нет. Мы взяли. И причем бесплатно. Это была битва Мишлена против Гудьера сегодня, по-моему, больше вот такой вариант. И победил ST Tuning. Победил, по сути, да, ST Tuning. И колеса Вадима, и мои нам любезно предоставил Андрей, просто чтобы мы попробовали и продолжали свои эксперименты. Я тебе скажу, здесь очень дорого. Да. Здесь прям очень То дорого. же самое, комплект Мишки Пилот Спорт 4S, это как бы, ну, будь здоров. Просто попробовать, Такое ощущение, что он их где-то сам печатает. Я не знаю, где он их находит, но
Ну, он находит, по-моему. И он, да, открывает еще вторую станцию в Москве, так что если у Открыли вас, уже да, вчера. если есть такие же проблемы с резиной, как у нас с Вадимом, ST Tuning их решит. Помимо Андрея над этой серией, как вы понимаете, трудился Роман из компании Drive Service. Он тоже за кадром, он всегда с нами, всегда переживает. Благодаря нему мы в этой серии поехали вместо 4.0 или 3.9, как в прошлой серии, 3.51. В том числе благодаря Роману, потому что в конце концов их безумная идея заглушить гидроаккумуляторы привезла нам 0,4-0,3 секунды. Это огромная разница. Без этого решения мы бы не смогли сотки даже периодически бы отрываться сегодня от гелика. Также огромное спасибо Денису Роше за то, что он помог нам в этой серии настроить подвеску. Без его идей, причем который экспресс, быстро и сейчас, в моменте, не получилось бы, естественно, убрать козление, которого на старте в этой серии у нас уже практически нет. И кроме этого еще есть куча неназванных людей, которые также незримо с нами присутствуют. Кстати, Рома, я ж тебе денег-то сколько должен, я только сейчас вспомнил. Да хотя бы за доставку ты же за коробку отдавал там сколько? Обалдеть. Да ладно, 8 рублей человек отдал просто за доставку моей коробки, что-то стоит там еще показывает. Это не, я знаю номер карты. И так далее. В общем, огромное количество людей трудилось для того, чтобы узнать, получится ли вообще у нас. А то количество седых волос и нервов, которые я сегодня испытал, ребята, не преодолеть никак. В общем, хотя мы получили результат, поставленная задача была выполнена, мы поехали даже 3.5 вместо идеалистических моих 3.6, но мы видим, что есть потенциал. Останавливаться нельзя. И более того, ездить на корче, честно говоря, это немножко не моя затея. Мне нужна нормальная машина, на которой можно ездить спокойно, а при необходимости пам-пам-пам, как говорится, жах, и ты в зеркалах. Вот это задача антигелика. Так что, ребята, мы продолжаем. Следующая серия, наверное, будет чуть попозже, типа через месяц, потому что мы уходим на новую коробку, на новые колеса, естественно, и так далее, и так далее. До скорых встреч. Спасибо, что следите за проектом. Еще раз всем огромное спасибо, огромной удачи, такой же, как нам. И пока.